пиздец. Извините за мат, ну это по-другому не назвать. Вот что значит заговорился, тоси-боси. Да, стоило секундочку расслабиться. Да, стоило секундочку расслабиться, и ты расслабили тебя по полной программе, просто как скалкой прокатали. Всем привет, дорогие друзья, с вами Бластер и Напалм. Всем здрасте. Да, как этот, помнишь, в Футураме там был Морба, который там все пиздел. Я уже так что-то это поднакрыло, если честно. Матрица сглаживается. Да надо подсказывать, да, действительно, ты немножко в себя ушел. Ты за чатом следи тоже, надо с ребятами разговаривать. Я тебе маску дарил сегодня. Себе для камеры пригодится. Ах ты гнид. Мистер Гнид.